Le premier point, c'est que nous nous trouvons dans une situation où le contexte international s'est fortement dégradé. Итак, мы находимся в контексте, когда общая ситуация серьезно ухудшилась, международная. Alors, cette dégradation est due en fait à 4 causes. Это ухудшение было вызвано 4 причинами. Tout d'abord, les conséquences de la sortie de la crise de la COVID-19. Прежде всего, это последствия выхода из кризиса после пандемии COVID-19. Nous avons la fin différenciée des confinements, mais aussi le maintien de la politique zéro Covid en Chine. Мы видели различные последствия политики изоляции, а также поддержание политики нулевой статистики по случаям COVID-19 в Китае. Nous avons ensuite les dérèglements des marchés internationaux des matières premières. Кроме того, происходит дерегулирование мирового рынка сырья. Tout d'abord, en ce qui concerne l'industrie pétrolière, le secteur du pétrole de schiste américain est très lent à redémarrer et n'atteindra son niveau de 2019 qu'en 2024. Кроме того, что касается нефтяного рынка, сейчас сектор сланцевой американской нефти медленно набирает обороты и не выйдет на свои целевые показатели до 2024 года. Nous avons aussi différents types de difficultés climatiques en 2020 et en 2021 qui ont pesé sur les prix alimentaires. Кроме того, мы наблюдали определенные климатические сложности в 2020 и 2021 году, которые также повлияли на ситуацию с продуктами питания. Le troisième point, c'est évidemment la guerre en Ukraine et les conséquences des sanctions. Третья причина ухудшения ситуации – это в Украине и последствия санкций. Et le quatrième point, c'est le changement d'attitude des banques centrales. И, наконец, последняя причина – это изменение поведения центральных банков. Ce changement d'attitude étant marqué par un contexte d'inflation, mais aussi un changement dans les politiques monétaires. Это изменение поведения связано с инфляционным контекстом, а также с изменением денежно-кредитной политики. Changement dans les politiques monétaires qui est marqué par des stratégies d'ailleurs différentes entre la Banque centrale des États-Unis, la Fed, la Banque centrale européenne, la Banque d'Angleterre et la Banque du Japon. И здесь в контексте инфляции наблюдаются различные изменения денежно-кредитной политики, которые по-разному проводятся Федеральной резервной системой, Европейским центральным банком, Банком Англии и Банком Японии. Et vous pouvez voir sur ce graphique que nous sommes à nouveau dans une période à la fois de contraction des bilans des banques centrales et d'accroissement des taux. И как вы видите, здесь на этом графике мы наблюдаем постепенное изменение в ситуации портфелей банков и повышение ключевой ставки. Alors, l'accroissement des taux est marqué en bleu foncé et la contraction des achats de titres, donc, autrement dit la contraction du bilan des banques centrales, est marquée en bleu clair. И здесь на этом графике вы видите темным синим цветом отмечена тенденция повышения ключевой ставки, а светло-синим цветом отмечена статистика по покупке ценных бумаг. Et on voit que cette période qui commence au printemps 2021 est beaucoup plus massive que les autres périodes d'accroissement des taux et de contraction des bilans des banques centrales. Мы видим, что период, который начинается с весны 2021 года, является гораздо более интенсивным по сравнению с предыдущими периодами наблюдения тех же показателей ставки и покупки ценных бумаг. Bien. Nous avons aussi évidemment la restriction des importations européennes de gaz russe. Кроме того, мы наблюдаем введение ограничений по импорту
Европой газа из России. Et en septembre de cette année, seul restait le gaz qui arrivait par le gazoduc Blue Stream, donc la Turquie, et celui qui transitait par l'Ukraine par le gazoduc Fraternité. И сегодня мы видим, что на сентябрь 2022 года только 2 газопровода остаются активными, а именно голубой поток, который идет через Турцию, и транзитный газ, который идет через Украину. Alors, en dépit de ces circonstances, l'économie mondiale a connu cependant une croissance robuste jusqu'au printemps 2022. Несмотря на все эти обстоятельства, мировая экономика все же была в росте до весны 2022 года. La croissance a été en moyenne de 4,1% en glissement dans l'Europe développée et de 5,2% en glissement dans l'Europe émergente. И рост отмечался в развитых европейских экономиках в среднем на уровне 4,1% и в развивающихся экономиках на уровне 5,2%. Cependant, l'inflation s'est généralisée et elle touche aujourd'hui à la fois les finances des ménages, bien sûr, mais aussi les finances des entreprises, ce qui implique des politiques publiques de soutien. Однако наблюдается общая инфляция, которая затрагивает как домохозяйства, так и предприятия, что, конечно, влияет в свою очередь на государственную политику поддержки. Alors, dans ce mécanisme d'inflation, la part de l'inflation importée est majoritaire. И здесь мы видим, что наблюдается мажоритарное влияние инфляции. Mais dans le cas de la France, elle s'accompagne aussi d'une stagnation, voire d'une baisse de la productivité, ce qui a des effets inflationnistes. При этом в случае Франции мы наблюдаем параллельно с этим процесс снижения производительности. Et en conséquence, les politiques de soutien qui sont budgétairement très coûteuses se sont généralisées dans l'ensemble des pays de l'Union européenne. И в целом мы наблюдаем, что меры по поддержке, которые являются для бюджета достаточно дорогостоящими, получают широкое распространение. Les perspectives de croissance se sont donc fortement dégradées depuis la fin du printemps ou le début de l'été 2022. Дальнейшие перспективы роста существенно ухудшились, начиная с периода лета 2022 года. Et elle laisse planer désormais le risque d'une récession importante. Таким образом, мы наблюдаем риск существенного экономического спада. Alors, on voit ici l'une des conséquences de l'inflation sur l'évolution des salaires réels, qu'il s'agisse des salaires réels négociés entre les salariés et leurs employeurs ou des revenus réels des salariés. На данном графике мы наблюдаем постепенное развитие ситуации с реальными доходами, то есть с теми зарплатами, которые являются результатом договора между работодателем и работником. La courbe bleue étant les salaires négociés réels et la courbe rouge les rémunérations réelles des travailleurs. Синим цветом отмечены зарплаты, доходы, которые мы видим на рынке, и красной кривой отмечены реальные доходы населения. Alors évidemment, il s'agit d'une moyenne pour l'ensemble de la zone euro et il peut y avoir des différences assez notables par pays. На данном графике представлена общая ситуация по еврозоне. Конечно же, показатели по различным странам являются различными. Alors, regardons maintenant l'évolution des prévisions telles qu'elles ont été faites par le Fonds monétaire international au mois d'octobre. Давайте сейчас рассмотрим показатели, которые были рассчитаны. Это прогноз, который был составлен Международным валютным фондом в октябре.
La première colonne montre la révision pour l'année 2023, la deuxième colonne, la révision pour l'année 2024. В в первом столбце вы видите пересмотренные показатели по 2023 году и, соответственно, во втором по 2024. Assez curieusement, la France apparaît avec l'une des révisions les plus faibles de croissance. Любопытно, что показатель роста во Франции отмечен одним из самых низких показателей. 0,7%, moins 0,7% pour 2023. Et si on compte avec 2024, cela serait seulement de moins 0,6%. Как вы видите, само значение этого отрицательного показателя составляет всего лишь 0,7. Par contre, nous avons 4 pays avec des révisions très fortes. При этом во Франции в 2024 году будет показатель минус 0,6, тогда как в других странах прогноз гораздо более негативный. L'Allemagne et la Suède avec moins 3% sur le total 2023-2024. Например, мы видим, что в Швеции и в Германии будет показатель минус 3% в 2023-2024 году. L'Espagne avec moins 2,6%, moins de 1% pour 2023, moins 0,5% pour 2024. При этом в Испании показатель составляет около 2% и дополнительно пересмотр на 0,5% в 2024 году. Et l'Autriche, même chose, avec moins 2,4%. В Австрии похожая ситуация, и общий пересмотр прогноза составляет минус 2,4%. Ce qui veut donc dire que généralement, le contexte macroéconomique au niveau de la zone euro est très dégradé et cela a nécessairement une conséquence sur l'économie française. Что означает, если мы посмотрим на все цифры в целом, что общий макроэкономический контекст в еврозоне достаточно негативный, и это повлечет последствия для всех стран этой зоны. Alors, le deuxième partie va concerner l'évolution de l'économie française en tant que telle. Вторая часть моего доклада будет касаться развития французской экономики самой по себе. Pour l'instant, nous sommes dans une situation qui dénote une réelle résistance aux éléments négatifs du contexte international. И в настоящий момент мы наблюдаем следующую ситуацию. Экономика французская достаточно хорошо сопротивляется негативному контексту, который мы наблюдаем на международном уровне. La croissance s'est maintenue au deuxième et troisième trimestre de cette année. Во втором и третьем триместре этого года рост экономики сохранился. Plus 0,5% au deuxième trimestre et plus 0,2% au troisième. Показатели 0,5% во втором триместре и 0,2% в третьем. Grâce à l'action du gouvernement, ce qu'on appelle les boucliers tarifaires, l'inflation, qui est pourtant forte, est moins prononcée que dans les autres pays européens. И благодаря вмешательству государства, благодаря государственной поддержке, инфляция, которая достаточно высока, все-таки не настолько высока, как в других европейских странах. Mais la faiblesse du commerce extérieur et la hausse très spectaculaire du déficit commercial démontrent la persistance de fragilité dans l'économie française. Тем не менее, достаточно серьезный спад внешней торговли и рост торгового дефицита показывают, что некоторые слабые места до сих пор остаются в французской экономике. En fait, les faiblesses structurelles de l'économie française, qui étaient notoires depuis 2008-2010, persistent. На самом деле эти слабые места, эти слабости экономики относятся к структурному типу, и они существуют с 2008-2010 годов. La croissance est essentiellement fournie par le secteur des services et en particulier par le tourisme.
Рост экономики обеспечивается в основном благодаря сектору услуг и, в частности, туристическому сектору. Et pour le tourisme, cela traduit des phénomènes qui sont tout à fait conjoncturels. La situation de la sortie de la crise Covid, où évidemment les gens ont souhaité prendre des vacances, et un très très beau temps en France cet été, ce qui fait que évidemment la saison touristique a été particulièrement bonne. И в случае с туризмом мы видим здесь влияние положительной конъюнктуры. Во-первых, это окончание кризиса, связанного с пандемией, когда людям наконец захотелось, у них появилась возможность поехать в отпуск, а также прекрасная погода этим летом во Франции, которые обеспечили отличный туристический сезон. Alors, vous voyez sur le tableau l'évolution du PIB. Итак, в этой таблице показано изменение ВВП. L'évolution des importations, qui est très spectaculaire. Во второй строчке изменение объема импорта, которое достаточно серьезное. Mais aussi l'évolution des dépenses de consommation des ménages qui restent faibles. А также вы видите изменения в расходах, потребительских расходах французских семей, которые остаются на достаточно низком уровне. Et aussi les dépenses de consommation des administrations publiques. А также потребительские расходы администрации, соответственно, властей. Et ces administrations publiques, que j'appellerai après les APU, n'ont pas fourni un effort de dépenses qui soit capable de soutenir la croissance. И, как вы видите, во втором случае расходы общественных организаций и правительства были недостаточно высоки, чтобы поддержать рост экономики. L'investissement que nous appelons dans la comptabilité française la FBCF, pour formation brute de capital fixe. Donc, l'investissement montre des signes très positifs. Инвестиции, которые мы здесь будем называть валовым приростом основного капитала, остаются достаточно незначительными. Mais il s'agit essentiellement de l'investissement des entreprises non financières et on voit que l'investissement des ménages et celui des administrations restent faibles. И при этом мы говорим в основном об инвестициях не финансовых организаций, а инвестиции со стороны людей, обычных физических лиц и администрации остаются очень низкими. Alors, j'attire votre attention sur la dernière ligne, la contribution du commerce extérieur à la croissance, qui est effectivement très mauvaise, avec 2 chiffres nuls et 2 chiffres négatifs depuis le 4e trimestre 2021. И хочу обратить ваше внимание на последнюю строчку этой таблицы, в которой даны показатели по внешней торговле, как видите, очень-очень плохие, с 2 нулями и 2 отрицательными показателями. Donc voilà les résultats de la croissance et on voit que la croissance, après avoir évidemment connu un rebond très fort quand on est sorti de la crise Covid, est aujourd'hui très faible. И на этом графике представлена общая картина роста. Как видите, рост возобновился достаточно хорошо после выхода из кризиса, связанного с COVID-19, однако в дальнейшем сократился. Même chose, si l'on regarde cette fois-ci le PIB en pourcentage de sa valeur du 4e trimestre 2018, on voit que la faible croissance actuelle n'est pas du tout sur la même tendance que la croissance qu'il pouvait y avoir avant la crise de la Covid. И если мы посмотрим теперь на ВВП в отношении к значению ВВП в 4-м триместре 2018 года, мы увидим, что рост значительно ослабел и не соответствует той тенденции, которую предсказывали до начала кризиса, связанного с COVID-19. Donc, on voit bien que l'économie française n'a pas récupéré en réalité de la crise de la Covid. Таким образом, мы видим, что на самом деле французская экономика не восстановилась после пандемии.
La croissance est donc sensiblement plus faible qu'avant. Итак, рост значительно слабее, чем он был ранее. La production de l'industrie est toujours dans une phase de récupération après la crise de la Covid. Промышленное производство до сих пор находится в фазе восстановления после кризиса. L'économie française est donc fragilisée par sa dépendance aux importations dans un contexte où justement les importations sont l'un des grands vecteurs de l'inflation. И французская экономика ослабела из-за ее зависимости от импорта, а импорт сейчас является одним из направлений, в которых наиболее сильно проявляется инфляция. Et cette poussée de l'inflation ne pourra pas être contenue de manière durable en raison du coût des différents dispositifs contre l'inflation. И сократить эту инфляцию в какой-то более-менее продолжительной перспективе не удастся в связи с тем, что меры по борьбе с инфляцией сами по себе достаточно дорогостоящие. Ces dispositifs sont extrêmement coûteux. Ils sont estimés actuellement à pratiquement 1,5 point à 2 points du PIB. Эти меры на самом деле очень и очень дорого обходятся. Сейчас их оценивают в 1,5–2% от ВВП. Par ailleurs, ces dispositifs étant des dispositifs généraux, s'appliquant à tous les ménages, quel que soit le revenu des ménages, peuvent être considérés comme relativement injustes. Более того, эти меры в связи с их общей природой, то есть они одинаковы для всех семей, вне зависимости от их дохода, эти меры можно считать несправедливыми. Alors, regardons maintenant comment évoluer la consommation en volume à prix constant. Давайте посмотрим на изменения в потреблении, объем потребления по стабильной цене. L'échelle est là en milliards d'euros au prix de 2018. И здесь на графике цифры даны в миллиардах евро по ценам 2018 года. Bon. De 2013 à 2019, il y a une montée assez régulière de la consommation des ménages. Как видите, в период с 2013 по 2019 год мы наблюдаем достаточно стабильный рост потребления семей. Il y a évidemment un effondrement durant la crise de la Covid-19 qui est lié aux différents confinements que nous avons connus en France. Далее, естественно, в период COVID-19 мы видим резкий обвал в потреблении, связанный, естественно, с различными формами изоляции, ограничениями, которые происходили во Франции. Mais une fois que nous sommes sortis de la crise de la Covid, nous n'arrivons pas à dépasser le niveau de 2019. Но после выхода из кризиса, связанного с COVID-19, мы больше не возвращаемся на тот уровень, который наблюдался до пандемии. Et on le voit aussi au niveau des prix à la production. Это также отмечается на уровне цен на производство. Alors, les prix à la production de l'agriculture, la hausse des prix s'est accélérée à partir du 3e et du 4e trimestre de 2021. Начиная с 3-го и 4-го триместров 2021 года рост цен ускорился. Et on voit que, à la fois sur la question de l'énergie dans l'industrie, mais aussi dans certaines branches manufacturières, nous avons toujours une hausse des prix très forte à la production. И, как вы видите по этой таблице, в сфере энергетики, в сфере поставок энергии, а также в некоторых производственных сферах наблюдается очень сильный рост цен на производство. Je rappelle que ces chiffres sont des hausses d'un trimestre à l'autre. И хочу напомнить вам, что эти цифры в таблице показывают рост от одного триместра к другому.
Et donc, ça veut dire que quand vous avez des hausses de l'ordre de 3% sur un trimestre, nous sommes sur plus de 15% sur l'année. Таким образом, если по одному какому-то триместру вы видите повышение в размере 3%, это значит, что годовое увеличение цен составляет 15%. Alors, venons-en maintenant à la troisième partie qui est de regarder un petit peu de l'autre côté du miroir, comme dans Alice au pays des merveilles. Теперь перейдем к третьей части моего доклада и, как в сказке про Алису в «Стране чудес», заглянем по другую сторону зеркала. Il y a une apparence, c'est que la croissance aurait été tirée par l'investissement, ce qui est en réalité un mécanisme plutôt vertueux. И есть ощущение того, что за ростом стоят в основном инвестиции, что само по себе представляет собой достаточно хороший финансовый механизм. Seulement, de quel investissement parle-t-on? Но вопрос в том, что это за инвестиции. Alors, oui, effectivement, si on regarde à la fois la courbe du PIB en bleu et la courbe des investissements en rouge, effectivement, depuis la fin de 2014, depuis la fin de 2021, c'est plutôt l'investissement qui tire la croissance. И действительно, если посмотреть на кривые на этом графике, синяя кривая – это кривая ВВП, а красная кривая – это кривая инвестиций, то мы увидим, что начиная с конца 2021 года рост действительно следует за инвестициями. Le taux d'investissement, effectivement, continue à croître. И действительно, объем инвестиций повышается. Il est actuellement autour de 24,5% du PIB. Сейчас объем инвестиций составляет около 24,5% от ВВП. Et l'investissement dans les entreprises non financières, lui aussi, continue à croître. Более того, продолжается рост инвестиций в нефинансовые предприятия. Seulement, quand on regarde maintenant l'investissement en volume, on voit que c'est un investissement qui est essentiellement celui des entreprises non financières, qui est la courbe du haut, la courbe en bleu. Однако, если посмотреть на картину инвестиций в их объеме, то мы увидим, что речь идет в основном об инвестициях в нефинансовые предприятия. Это синяя кривая сверху графика. L'investissement des ménages, qui est la courbe en verte, et l'investissement des administrations publiques, qui est la courbe en jaune, apparaît comme absolument plate. И если посмотреть на зеленую кривую, это инвестиции частных лиц, инвестиции французских семей, и желтая кривая – это инвестиции со стороны администрации, органов власти. Эти две кривые практически плоские. Si maintenant on regarde dans quel secteur les entreprises non financières ont le plus investi, on voit apparaître des choses assez étranges. Самое интересное – это посмотреть, в какие области инвестируют нефинансовые предприятия. И результаты очень интересные. Alors, la courbe du haut, la courbe en bleu foncé, c'est l'investissement des entreprises dans l'industrie et on voit qu'il n'y a pas de véritable évolution depuis 2017-2018. Самая верхняя кривая синего цвета – это инвестиции в промышленный сектор. И здесь, как вы видите, с 2017-2018 года нет особенных изменений. Même chose pour l'investissement dans la construction, qui semble aussi absolument stable, sans mouvement, depuis fin 2017, début 2018. То же самое касается и зеленой кривой, это инвестиции в строительство. И здесь также с конца 2017-го, начала 2018 года особых изменений не происходит. Les seuls secteurs où les entreprises investissent en milliards, évidemment, de manière considérable, c'est l'information-communication et les services aux entreprises.
И единственные две сферы, в которые производятся значительные инвестиции, это инвестиции в миллиардах евро, повторюсь, это область, желтым цветом показана, информации и коммуникаций, и красная кривая — это услуги для предприятий. Et j'attire l'attention sur la courbe jaune, donc information-communication. Il n'y a pas de chute liée à la crise Covid. C'est la seule courbe qui ne montre pas de baisse et qui montre au contraire une forte croissance continue depuis la crise Covid. Хочу обратить ваше внимание на желтую кривую. Это инвестиции в сферу информации и коммуникации. Это единственная кривая, в которой не наблюдается провала в период кризиса, связанного с COVID-19. Наоборот, начиная с этого кризиса, кривая показывает стабильный и значительный рост. Tout se passe comme si les entreprises étaient passées à un nouveau modèle dans la crise Covid au détriment des autres investissements. Как будто бы в период кризиса, связанного с COVID-19, предприятия перешли на какую-то новую модель инвестиций, отбросив инвестиции во все другие сферы. Et ceci doit évidemment être rapproché du PIB par origine, hein, disons de l'origine de la croissance et du PIB sur la période avant la crise Covid. Это, конечно, нужно сравнивать с изначальными показателями ВВП, то есть с доковидным периодом. Et on voit que la part de l'industrie est faible et qu'elle tend même à baisser avec une moyenne de 14% du PIB entre 2011 et 2018. Мы видим, что показатель по промышленному сектору сокращается и что в среднем он составляет 14% в период с 2011 по 2018 год. Alors, si on regarde maintenant dans quel secteur de l'industrie, en rappelant que les investissements globaux dans l'industrie sont stables, dans quel secteur de l'industrie il y a eu le plus d'investissements, on voit aussi des choses qui sont assez intéressantes. Если мы сейчас рассмотрим различные сектора промышленности, учитывая, что в целом инвестиции в промышленный сектор были стабильными, то здесь, в этой разбивке, картина тоже получается интересной. Le matériel de transport, donc l'automobile, les chemins de fer et la construction d'avions commerciaux, voit une baisse des investissements assez sensible. Например, транспортный сектор, а именно производство необходимого для железнодорожного транспорта, для автомобильной промышленности и для коммерческого производства самолетов, здесь наблюдается существенный спад. Par contre, il y a une légère augmentation pour les biens d'équipement et les autres produits industriels. При этом мы наблюдаем небольшой рост в области товаров, которые предназначены для различного типа оборудования и для других продуктов промышленного производства. Alors, même chose quand on regarde les investissements dans la construction, la demande de construction des ménages est pratiquement stable, ainsi que celle des entreprises. Celle des administrations publiques, elle, diminue. Похожая картина наблюдается и в ситуации по строительству. На стабильном уровне строительства в секторе домохозяйств, в области семейного потребления, а также в области деятельности компаний и предприятий. При этом наблюдается спад в строительстве, которое производится государственными органами или администрацией. Alors, en fait, ceci traduit une confiance des entrepreneurs et des ménages qui est dégradée, ce qui ne présage rien de positif, évidemment, pour les trimestres à venir. Таким образом, мы видим, что снижается уровень доверия со стороны предприятий, а также со стороны домохозяйств, что дает непозитивный прогноз на ближайший триместр.
On le voit sur l'indicateur synthétique de la confiance des ménages. Alors, quand il est au-dessus de la ligne noire, les ménages sont optimistes. Quand il est en dessous, ils sont pessimistes. Et on voit une forte domination du pessimisme depuis le mois d'octobre 2021. C'est donc antérieur à la guerre en Ukraine. Итак, на данном графике представлен общий уровень доверия и настроения домохозяйств по отношению к будущему периоду. Когда кривая выходит над черной линией, то это оптимистичные настроения, внизу, соответственно, пессимистичные, и мы видим, как ухудшается общее настроение в разгар войны в Украине. En fait, on voit que en juin 2021, les ménages étaient redevenus optimistes. Ça correspondait à la sortie de la crise de la Covid-19. Мы видим, что в июне 2021 года настроения стали оптимистичными, и этот период совпадает с выходом из кризиса COVID-19. Et c'est donc à partir d'octobre que, à nouveau, les ménages replongent dans un très fort pessimisme. Но затем, начиная с октября месяца, настроения снова приняли пессимистический характер. Si on regarde après les différents points qui composent cette opinion des ménages, qui vont du niveau de vie à la situation financière personnelle, on voit que pratiquement sur tous les points, la position des ménages est au pessimisme. Если мы рассмотрим общую оценку настроений домохозяйств по различным составляющим, которые касаются уровня жизни, состояния индивидуальных финансов и так далее, мы видим, что по всем этим показателям наблюдается снижение в сторону пессимизма. Les deux courbes noires du bas, c'est le niveau de vie à la fois en évolution passée et en perspective future. Две черные кривые внизу – это общая личная финансовая ситуация по оценке, основанная на оценке прошлого периода и оценка собственных возможностей в будущем. La courbe rouge, ce sont les opportunités d'achat importantes et la courbe jaune, la situation financière personnelle passée. Красным отмечена кривая, которая соответствует возможности делать крупные покупки, а желтым отмечен показатель оценки личной финансовой ситуации в прошлом. La courbe bleue, c'est la situation personnelle en perspective d'évolution. Elle aussi est très négative. Синим отмечена личная финансовая ситуация в перспективе. Это тоже показатель, который уходит в отрицательную сторону. Et la seule courbe qui était positive jusqu'à maintenant, qui était la capacité d'épargne future, la courbe verte, et qui était évidemment très bonne jusqu'en mai 2022, elle était très bonne à cause de l'argent accumulé dans la période de la crise Covid. И единственный показатель, который оставался в положительной области, который отмечен зеленым здесь, это возможность сделать возможность производить какие-то расходы. Он был в положительной зоне после кризиса и во время и после кризиса COVID-19 ввиду того, что были накоплены общественные средства. Eh bien, cette courbe est passée légèrement sous zéro, ce qui veut dire que les ménages pensent qu'ils n'augmenteront pas leur épargne dans le futur, voire qu'ils vont désépargner pour faire face aux problèmes de revenus qu'ils connaîtront. И мы видим, что этот показатель также уходит в отрицательную сферу. Это означает, что семьи, домохозяйства считают, что они не смогут далее откладывать какие-то средства и, наоборот, будут жить за счет уже существующих накоплений в будущем. Donc, en conclusion, je dirais que l'économie française, qui avait été protégée dans une forme de parenthèse enchantée jusqu'à maintenant, est en train de se préparer à affronter la réalité de la situation internationale. В заключение хочу сказать, что французская экономика, которая до этого была в такой вот некой заколдованной ситуации и
пользовалась всеми преимуществами устойчивости роста, к сожалению, сейчас выходит из этого периода. La parenthèse enchantée va donc s'achever très probablement à la fin de cette année ou au début de l'année prochaine. Этот особенный период, скорее всего, закончится к концу следующего года. Et en fait, c'est là où je vais, je dirais, ne pas être d'accord avec les prévisions du FMI. Si nos partenaires commerciaux, l'Allemagne, la Grande-Bretagne, les Pays-Bas, l'Italie, connaissent une forte récession en 2023, il n'est pas possible que la France ne connaisse pas, elle aussi, une récession assez forte. И именно в этой части я не согласен с прогнозом МВФ, потому что если мы даем негативный прогноз по Германии, по Нидерландам, по другим странам, соседствующим с Францией, невозможно, чтобы французская экономика, чтобы в ней не наблюдалось похожих тенденций. C'est ce qu'on appelle en fait le problème des effets de premier et de deuxième tour en langage de statisticiens français. На языке французской статистики мы называем это третьим и вторым порядком. Le premier tour, évidemment, ce sont les effets directs de la situation, mais le deuxième tour, ce sont les effets induits par ce qui se passe chez nos partenaires sur notre économie. Последствиями первого порядка мы называем, естественно, прямые последствия для экономики, а последствиями второго порядка те последствия, которые мы наблюдаем в результате того, что происходит в соседних экономиках. Et c'est en fait beaucoup sur les effets de second tour, je pense, que l'on peut être, à juste titre, inquiet pour l'économie française en 2023. Je vous remercie. И именно именно последствия второго порядка, я думаю, будут наблюдаться во Франции в 2023 году. Благодарю за внимание. Большое спасибо, Жак. Je vous remercie, Jacques. Какие-то, может быть, вопросы, как у нас это принято? Пожалуйста, профессор Кулан. Жак, короткий вопрос. В какой степени вы относите проблемы французской экономики к влиянию долгосрочных тенденций европейской экономики, а в какой степени это связано с российско-украинским конфликтом, если пропорции определить? Monsieur Jacques, dans quelle mesure pensez-vous que les conséquences pour l'économie française peuvent être expliquées par les tendances long terme dans les économies européennes et dans quelle mesure ce sont des conséquences du conflit en Ukraine? Est-ce que vous pouvez donner votre avis en proportion? Bien, la cause principale du ralentissement ou de la récession à venir dans l'économie française, c'est à la fois la baisse de la demande et la hausse des prix. Основная причина снижений, которые будут наблюдаться во французской экономике, это снижение спроса и повышение цен. Sur l'économie française, je dirais que les effets de hausse de prix se partagent une moitié hors guerre en Ukraine, une moitié par la guerre en Ukraine. Что касается причин роста цен во французской экономике, наполовину это объясняется в Украине, наполовину причинами иного характера. Mais si on regarde maintenant les effets de deuxième tour, c'est-à-dire les effets de contraction de la demande et en particulier de la demande étrangère sur l'économie française. Но если мы сейчас рассмотрим последствия, как я говорил, второго порядка, сокращения спроса и, в частности, сокращения спроса в экономиках за пределами Франции, on voit très bien que l'Allemagne, elle est majoritairement touchée par les conséquences de la guerre en Ukraine. то мы увидим, что, к примеру, в Германии наблюдаются существенные последствия вызванные Украине. Même chose pour l'Italie et pour les Pays-Bas. То же самое наблюдается в Нидерландах и в Италии.
Et donc, de ce point de vue-là, sur la contraction de la demande extérieure, eh bien, l'effet de la guerre en Ukraine, il est largement majoritaire. И в этом смысле снижение спроса за пределами Франции и влияние конфликта в Украине вот таким образом действительно существенно влияют на французскую экономику. J'ajouterai un troisième point, c'est sur l'aspect des anticipations des ménages. Также добавлю к этому еще один пункт – это ожидание домохозяйств. Et sur les anticipations des ménages, il est très clair que le contexte créé par le conflit en Ukraine a un rôle très négatif. И что касается ожиданий домохозяйств, тут тоже достаточно ясно, что конфликт в Украине имеет очень отрицательное влияние. Пожалуйста, профессор Патузов. Bonjour, vous venez de publier quelques articles sur les effets des sanctions contre la Russie. Est-ce que vous pouvez me dire en 2 mots quels sont les effets des sanctions contre la Russie? Хотел бы также задать вопрос по поводу санкций против России. Не могли бы вы, пожалуйста, представить свое мнение по этому вопросу? Какие Ces effets des sanctions, ça va essentiellement se traduire par une hausse générale des prix des produits pétroliers. В целом, санкции против России в качестве последствия дают нам повышение цен на нефтепродукты. Alors, ces produits pétroliers servent évidemment pour l'énergie, le gaz et le pétrole, mais ils servent aussi comme matière première pour l'industrie. Углеводороды, с одной стороны, являются энергоносителями, в частности, нефть и газ, но в то же время они дают и сырье другим секторам промышленности. Et c'est une dimension qui est très largement oubliée aujourd'hui dans les débats en France. И в общественных обсуждениях во Франции этот аспект очень часто забывают сегодня. De même est oublié que si globalement nous sommes en France moins dépendants de la Russie pour les produits pétroliers que d'autres pays comme l'Allemagne ou comme l'Italie, nous sommes très dépendants pour certains produits. И несмотря на то, что в целом во Франции мы меньше зависим от российских углеводородов по сравнению с той же Италией и Германией, тем не менее, по отдельным типам нефтепродуктов мы являемся очень зависимыми. Par exemple, le carburant diesel venait à 80% de Russie. Например, 80% дизельного топлива поставлялось из России. Alors, évidemment, nous allons acheter du carburant diesel hors de Russie. Конечно, мы можем закупать это топливо и не в России. À des prix qui seront largement majorés. По ценам, которые будут существенно выше. Or, le carburant diesel est essentiel pour le secteur du transport en France. При этом нужно учитывать, что дизельное топливо в целом обычно используется французским транспортным сектором. Donc, la question qui va se poser, c'est soit on laisse les entreprises de transport supporter des coûts largement supérieurs. И далее встает вопрос, будут ли французские транспортные компании брать на себя удар от этого существенного повышения цен. Et là, soit ces entreprises augmentent leurs coûts, soit elles sortent de la production. При этом для этих организаций встает вопрос, либо они будут повышать свои цены, либо они будут уходить с рынка. Ou alors, le gouvernement maintient ces dispositifs de protection limitant les prix. Либо же правительство будет вводить защитные меры, ставя ограничения на уровень цен. Mais ça aura évidemment un coût important sur le budget. Но при этом, конечно же, это повлечет за собой существенные бюджетные издержки. Merci. Спасибо. Еще вопросы какие-то есть?
докладчику? Нет, тогда несколько слов, поскольку я являюсь дискутантом как бы по этой теме. Собственно, дискутировать мне не с чем, потому что Жак представил замечательный доклад. Я хотел бы его искренне поблагодарить и за доклад, и за те ответы на вопросы, которые он дал. En fait, en tant que discutant, j'ai presque rien à discuter parce que Jacques a présenté a fait une présentation très très détaillée et a présenté les réponses aux questions posées. И хотел бы подчеркнуть то, что было подчеркнуто в докладе, это вот комплексное влияние факторов на устойчивость экономической динамики, ну, в частности, во Франции, которому был посвящен доклад. Et en fait, je voudrais souligner ceux qui étaient notamment soulignés dans la présentation, ce que on voit l'influence des plusieurs facteurs à la situation dans l'économie de France. И ту связь вот этих цепочек стоимости, которых Жак обращал внимание, в том числе на действительно некоторые, я бы так сказал, теневые, забываемые часто стороны взаимного влияния. В частности, вот последний пример с дизелем, это был очень яркий, на мой взгляд. Donc, on voit des chaînes, des prix, des chaînes de conséquences, et Jacques a attiré l'attention sur plusieurs aspects qu'on a tendance à oublier, comme le dernier exemple avec le carburant diesel, ce que je pense est très important de souligner. И очень важно то, что профессор Сапир в своем докладе уделил очень большое внимание вопросу настроения и доверия и бизнеса, и домохозяйств. Я хочу подчеркнуть, что мы все должны не забывать, что экономика – это прежде всего поведенческая наука. Et un autre point très important qu'a souligné Jacques dans sa présentation, ce sont les questions de confiance, les questions de l'attitude tant des entreprises que des ménages. Et je tiens à souligner que l'économie est beaucoup impactée par les comportements des personnes, des ménages, des entreprises. С этой точки зрения не могло не обратить на себя внимание, что настроение доверия и домохозяйства, и бизнеса, оно изменилось еще в конце 2021 года. Это было до начала геополитического кризиса и спецоперации. Et de ce point de vue, il est important d'attirer l'attention sur le fait que la confiance des ménages et des entreprises a commencé à se dégrader à la fin de l'année 2021, bien avant la guerre en Ukraine et l'opération militaire russe. И, по крайней мере, частично это, видимо, связано с тем, что можно назвать оттянутыми лаговыми эффектами того пандемического и постпандемического кризиса, о котором тоже было подробно сказано в первой части доклада. Et partiellement, au moins, ce sont des effets un peu plus tardifs de la crise de Covid-19 et de la crise qui a suivi cette pandémie et qui traîne depuis quelque temps. Думаю, нам еще многое предстоит узнать об этих постпандемических эффектах, в частности, об эффекте так называемого долгого или оттянутого ковида на производительность. On aura, je pense, beaucoup de choses à apprendre encore sur ces effets de la pandémie de Covid-19, y compris sur les effets de la Covid longue sur les entreprises. Тот всплеск экономической литературы, который сейчас появляется на эту тему, я думаю, это верный признак. Et je pense que l'effervescence de la littérature économique qui est en train d'apparaître sur cette question démontre bien que c'est un point important. Тоже касается и, по-видимому, некоторых таких лаговых и более долгосрочных эффектов, то, что связано с влиянием климатических факторов, о которых также упомянул профессор Сапир в первой части доклада. Il en va de même, je pense, des conséquences de longue durée pour des problèmes climatiques que M. Sapir a souligné dans la première partie de sa présentation. Он упомянул о влиянии этой ситуации на ухудшение ситуации в продовольственном обеспечении.
Il a parlé de l'influence des facteurs climatiques sur la dégradation de la situation dans le secteur alimentaire. Я бы хотел бы еще подчеркнуть влияние на изменение энергетической ситуации, потому что резко ухудшились условия работы гидростанций, атомных станций из-за повышения температуры воды. А атомные станции тоже уменьшили свою выработку. Et je voudrais ajouter que cela influence également le secteur énergétique parce que les conditions de fonctionnement des centrales hydroélectriques et des centrales nucléaires se dégradent à cause de la montée de la température des eaux. Соответственно, увеличился вклад угольных и других углеводородных ТЭС. Et par conséquence, le rôle des centrales électriques à charbon ou des centrales électriques utilisant d'autres hydrocarburants augmente. Уверен, эти вопросы получат свое развитие в дальнейших докладах, один из которых будет прямо сейчас. И я хотел бы передать слово. У нас еще есть время до перерыва, поэтому слово Александру Александровичу Широву для его доклада.